Снимай! Еще не установил викингов? Зря. Викинги похожи на знаменитые стратегии, но теперь в твоем мобильном и онлайн. Здесь можно изобрести свою уникальную стратегию. Веди дипломатию, завоевывай, строй города. А последнее обновление было настолько масштабным, что превратило игру в настоящего монстра своего жанра. В игре нарастает серьезное противостояние между русскоязычными и американскими игроками. И, возможно, именно ты переломишь ход схватки. Прямо сейчас кликай по линку в описании, там уже приготовлен щедрый бонус в 200 голды для мощного начала в игре. Скачивай и убедись, насколько это сильно. Просто, чтобы наглядно, ребят, вы понимали, вон девушка на Ауди кинула просто слева от нее парковка, а она кинула там машину просто на полосе движения, и все люди просто... Уезжаете уже? Отлично. А что с водителем тут? Здравствуйте. Общественное движение Стопхам, на полосе движения стоите. Так, и что это было? Общественное движение Стопхам, на полосе движения, к сожалению, стоите. А? Больше места нет. Надо искать их. В ЦУМе есть место. Вы прям 10 метров вперед проехали от парковки. Смотри, там сколько высота, а тут сколько. Не вылазит, да? Нет. Ну, тогда найдите место где-нибудь. Тут полоса движения, тут нельзя стоять. Вот даже желтая разметка, посмотрите. Не можешь перепарковаться? Тогда извините, но я буду вынужден наклейку наклеить. А? Что? Хорошо. А, хорошо. Все, отлично. Я не понимаю, что этим человеком. Видимо, тролль. Если он троллит, так... Вы так и да, будете дальше, да, продолжать стоять? Просто на обратном пути мы вам вторую тогда наклеим. Хорошо? Я смотрю, вы прям такой отчаянный водитель. Хорошего вечера. Уезжает. Здравствуйте. Общественное движение Стопхам, вторым рядом стоит. По-моему, он обиделся. Пусть постоит 15 секунд, пройдет, на красный потом не поедет. Уже едет. Что? Что делает? Что делаешь? Клей наклейку, что смотрим? На красный. Сейчас ведет. Возьми второй. Клей наклейку. Кого наклейку? Клей. Вторую возьми наклейку, третью. Руки уберите, а? Руки бери. Что стоите, помогайте? Вот. Где наклейку? Смотри, видно. Мужчина, идите. Снимай. Видео с камеры наружного наблюдения добыто с трудом нашим юристом Дмитрием. Огромное ему спасибо за проделанную работу. Далее таксист бьет нашего активиста в лицо. Не заметили? Я замедлю для вас. Посмотрите.
Дальше идет банальная самооборона, ибо никто не знает, на что способен этот человек. Как вы думаете, что сделает таксист дальше? Извинится, уедет, вызовет полицию? Как бы не так. Он затеет потасовку с остальными ребятами. Одному активисту он рвет цепочку на шее, у второго он замечает камеру, и его будто, извините за тавтологию, с цепи срывает. Он выхватывает ее и пытается сесть в машину. Ему это удается. Мы клеим свой стикер на лобовое стекло. Таксист ждет зеленого света, спасибо, что хоть людей не задавили, и скрывается. А дальше происходит самое интересное. Активисты подают заявление в полицию. Через несколько дней их уведомляют о том, что возбуждено уголовное дело по статье «Кража». Активистов вызывают в отделение полиции. Но там следователь всеми правдами и неправдами пытается переквалифицировать это дело в самоуправство. Казалось бы, как можно отреагировать на стандартную вежливую просьбу о том, чтобы убрать машину с полосы движения? Нужно затеять драку, выхватить камеру и скрыться. Разве это выход? Разве это нормально? Если спросить меня... В итоге уголовное дело идет своим чередом. Будем держать вас в курсе. И у меня к вам огромная просьба. В любой ситуации, пожалуйста, сохраняйте человеческое лицо.